Всем здравствуйте, дорогие телезрители! Сегодня у нас в обзоре, о, побачьте, телефон не открыл. А, это мышка, ну, ну на бали. я-то на Алиэкспрессе заказывал, ну, вроде, 100 долларов, у этого вот, телефончик. Ну, на бог на Ябали, но придется посылку отправлять. Ну, смотрим, первым делом у нас вылазит это гэта... о у все вылезу э, USB я бало так э, вот сам телефончик но это пока отложим что у нас в комплекте зарядное устройство под USB но не на я и переходник на USB к какому-то а к этому Сульпану так э, ну вот сам телефон Fly написано гадок а, вроде бы вышли пошарпаны, но я бали китайцы! Падла, Ой! Ну ладно, попробуем включить. Вот, не включается, что ли, ёб твою мать? Ой-ой-ой-ой, ну ладно, пару секунд подождите, и мы все уладим. Ой, простите, дорогие телезрители. В общем, китайцы наебали. Не, не выключается. Ну что, будем звонить в Алиэкспресс, куда, не знаю, ночка спрошу, куда отправлять заявку. Ой, о, Ох, а за Ну, в общем-то. <laughs> Говно! Не покупайте такие телефоны, не врубаются. Но ну, будут писать отправителю, пусть забирают этот его вот хлам, нахуй вот. Я его сюда закрыть. Так, ну всем спасибо, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пальцы вверх. Всем баба!